Дитя мое, послушай, я вижу, как мир шумит, как сердца тревожатся, словно птицы в буре. Понимаю твою усталость, твой страх перед тем, что стучится в каждый дом. Не бойся этих звуков, мой родной. Присядь, закрой глаза, пусть шум останется снаружи. Душа твоя ищет тишину. Часто мы слышим стук в ночь и думаем, это ветер или же непрошенный гость. Но послушай, что скажу тебе с любовью. Этот стук не внешний страх, а тихий зов из глубины твоего сердца. Эта душа просит внимания, ищет покоя среди хаоса, напоминая о главном, о незыблемом. Когда исчезает опора, когда мир кажется зыбким, именно тогда остается вера, словно свет в темной комнате. Не все, что кажется концом, конец, дитя мое. Иногда это лишь поворот, начало нового пути к очищению. Этот стук – приглашение вспомнить, кто ты есть, чем живешь, что ценишь. Это призыв не к бегству, но к встрече с собой, с той тишиной, где обитает Бог. Истина приходит тихо, как рассвет, даря мир. Послушай, дитя мое, то, что кажется тебе стуком в ночи, не всегда лишь ветер в старых оконных рамах. Не всегда это дерево, что ветвями своими касается стен. Мир шумит, но душа ищет тишину, чтобы различить иной звук, более глубокий. Этот стук, он не случайен, не просто шум внешнего мира. Прислушайся сердцем. Неужели ты не чувствуешь, как что-то внутри тебя отзывается на него? Как душа твоя, словно пробуждаясь ото сна, начинает искать смысл? Это не страх, дитя мое, что сжимает грудь от неизвестности. Это нечто иное, это зов. Многие сейчас ощущают это. Это чувство перемен, это предчувствие чего-то важного, что витает в воздухе, словно дыхание нового утра. Кажется, будто завеса приподнимается, и мы видим тени великих событий, еще не осознавая их формы. Это не для того, чтобы мы дрожали от ужаса, нет. Когда исчезает опора земная, остается вера, что становится прочнее гранита. Этот зов, он для того, чтобы душа твоя не спала, чтобы ты обратил внимание не на шум и суету внешнюю, а на глаз внутри себя, на тот тихий шепот, что указывает путь. Пробуждение – вот что несет этот стук. Пробуждение к истинному смыслу бытия, к тому, что действительно важно. Послушай, что скажу тебе с любовью. Эти времена, они даны нам не для уныния, не для праздного тревожного ожидания. Они даны для сосредоточения, для того, чтобы мы осознали свою связь с небом, чтобы очистили свои сердца и укрепились в вере. Не все, что кажется концом, конец. Иногда это путь к началу того очищения, что необходимо душе для встречи с новым рассветом. Не бойся, дитя мое. Этот зов – это призыв к пробуждению, к свету, к истине в тебе. Дитя мое, послушай меня с любовью. Мир шумит, и порой кажется, что этот шум проникает в саму душу, не давая покоя. Но есть иной стук, который ты слышишь в ночи, когда все внешние звуки затихают. Это не ветер, не страх, что стучится в окно твоего дома. Это призыв. Призыв не извне, а из глубины твоего сердца, из самого небесного дома, к которому ты стремишься. Это призыв к переосмыслению, к тому, чтобы остановиться и взглянуть внутрь себя. Многие боятся перемен, боятся конца привычного мира, видят в происходящем лишь разрушение и гибель. Но послушай, что скажу тебе. Самое страшное – не конец, а начало очищения. Все, что ныне происходит вокруг нас, все, что кажется порой невыносимым, не наказание, а великое божественное деяние, призыв к обновлению. Это стук, который говорит: «Отпусти старое, то, что отягощает твою душу, то, что мешает тебе расти». Это возможность очиститься. Нам нелегко принимать эти времена. Человечество, дитя мое, за века накопило так много лишнего, так много пыли осело на наших сердцах, что лишь сильный ветер может ее сдуть. Мы слишком привязались к земным благам, к суете, к ложным ценностям. И вот теперь Господь по своей безграничной любви дает нам шанс сбросить это бремя.
Это как старая кожа, которую змея сбрасывает, чтобы обновиться, или как руда, что проходит сквозь огонь, чтобы стать чистым металлом. Процесс этот может быть болезненным, да, может быть страшным, когда рушатся привычные опоры. Но он необходим. Потому что когда исчезает опора земная, когда все, на что ты полагался, уходит из-под ног, остается вера. Остается та незыблемая скала, на которой строится истинная жизнь. Это возможность вернуться к подлинным ценностям, к любви, к милосердию, к прощению, к тому внутреннему свету, что сокрыт в каждом из нас. Это время, когда душа просыпается от долгого сна и вспоминает о своем истинном предназначении. Не все, что кажется концом, конец. Иногда это путь к началу, к рождению нового, более светлого мира, где сердца людей будут чище, а вера крепче. Все это совершается не случайно, дитя мое. Все совершается по воле Божией, по Его великому замыслу, который мы, в своей малости, не всегда можем постичь, но можем принять с верой и смирением. Дитя мое, я вижу, как тревожится сердце твое. Мир шумит, и порой кажется, что нет в нем ни уголка для тишины, ни места для покоя. Мы видим перемены, что пугают, разрушают привычный уклад, и душа ищет опору, но не находит ее вовне. Послушай, что скажу тебе с любовью, дитя мое. Когда исчезает опора внешняя, остается самая крепкая – вера. Не все, что кажется концом, конец. Иногда это путь к началу, к чему-то новому, что еще не открылось нашему взору. Знаю, ум наш сопротивляется, ищет объяснений, но не все можно постичь словами. Есть вещи, которые познаются только сердцем, и самое главное из них – это понимание, что все совершается по воле Божией. Да, дитя мое, все, даже то, что приносит боль и смуту. Это не хаос, не случайность, это часть великого, непостижимого замысла, сотканного из любви. Не бойся, дитя мое, если путь кажется темным. Самое страшное не конец, а начало очищения. Именно так, через испытания, через смуту, душа наша освобождается от лишнего, от наносного, чтобы стать чище, сильнее, ближе к свету Божьему. Это время, когда Господь зовет нас внутрь себя, чтобы мы искали Его не во внешнем благополучии, а в глубинах собственного сердца. Господь не оставит тебя, Его свет не гаснет, даже когда мир погружается в сумерки. Он присутствует в каждом мгновении, в каждом вздохе, в каждом ударе твоего сердца. Ищи Его там, внутри. Найди свой внутренний покой, свою тихую гавань, где шум мира не властен над тобой. Доверься этому процессу, даже если он кажется трудным. Не бойся, дитя мое, все совершается по любви, все будет так, как нужно. Мир шумит, дитя мое, но ты послушай, душа твоя ищет тишину. Отпусти же тревогу, что сжимает сердце. Она, как буря, проносится, но не может сломить древо веры, если корни его глубоки. Позволь себе найти покой внутри, там, где суета не имеет власти. Когда исчезает опора, что казалось незыблемой, остается вера. И это не слабость, но великая сила, что держит человека, когда все вокруг колеблется. Не все, что кажется концом, конец. Иногда это путь к началу, к новому пониманию, к очищению души. Помни, Господь не оставляет своих. Он рядом, даже когда кажется, что ты одинок в этой ночи. Его любовь – тот свет, что рассеивает мрак. Доверься Ему, отдай Ему свои страхи, свои печали. Ведь все совершается по воле Божией, по Его великому замыслу, который всегда направлен к благу. Мир душе твоей, дитя мое. Найди этот мир в сердце, пусть он станет твоей крепостью. Прими благословение, что несу тебе с любовью. Не бойся, дитя мое. Все совершается по любви. Все будет так, как нужно. Голос мой умолкает, но любовь и вера останутся с тобой.